Здравствуйте, дорогие слушатели! Сегодня наша тема – композиция романа Лермонтова «Герой нашего времени». Перед тем, как начать анализировать композицию этого романа, несколько слов о Печорине, то есть о герое этого произведения, и об эпохе, когда он жил. В романе изображается русская действительность 30-х годов. В истории России это было очень тяжелое время. После поражения декабристского восстания в 1825 году в стране наступила страшная репрессия. Многие декабристы были повешены, остальные были сосланы в Сибирь. Репрессия была такая суровая, что молодые люди, современники Лермонтова, перестали думать о революции, забили идеал своих отцов. Они начали думать о своей карьере, о своем личном благополучии. Печорин является героем этого времени, героем 30-х годов. И как честный человек, он был глубоко разочарован в жизни и действительности. В образе Печорина мы наблюдаем присутствие хороших качеств тоже. Это умная, сильная натура. Однако, как бесполезно он тратит свою силу. В романе слышится суровая критика времени и действительности. Было бы другое время, Печорин стал бы настоящим героем. Название романа «Герой нашего времени» звучит иронически, но эта ирония не относится к Печорину, а относится к времени. Печорин является жертвой времени. Основные моменты нашей лекции таковы. Композиция как средство раскрытия образа Печорина, части романа и их расположение, части романа в хронологическом порядке, почему Лермонтов нарушил хронологический порядок в романе, и, наконец, присутствие ряда повествователей в романе Лермонтова. Раскрыть внутренний мир героя – главная задача Лермонтова. В романе Лермонтова «Герой нашего времени» композиция служит главным средством для раскрытия авторского замысла – раскрыть внутренний мир героя. Печорин, как мы знаем, исключительно сложная и противоречивая натура. Печорина отличают его глубокий аналитический ум, высокая культура, его интерес к литературе. Печорина волнуют проблемы жизни, проблемы бытия, о смысле человеческого существования, о смерти, о добре и зле. Он способен глубоко анализировать пороки своего поколения, недостатки окружающего общества, способен совершить большие подвиги. Ряд отрицательных черт в характере Печорина. С другой стороны, в его характере наблюдается ряд
отрицательных черт, эгоизм, скепсис, жестокость, отсутствие веры в любовь и дружбу и так далее. Сложность и противоречивость в характере Печорина. В романе «Герой нашего времени» Лермонтов стремился к раскрытию внутреннего мира Печорина со всей его сложностью и противоречивостью. Авторское намерение описать историю души человека нашло отражение и в композиционной структуре романа. Роман Лермонтова «Герой нашего времени» состоит из 5 частей. Роман Лермонтова «Герой нашего времени» состоит из 5 частей. Бела, Максим Максимыч, Таман, Княжна Мэри и Фаталист. В начале романа описывается встреча повествователя с Максимом Максимычем. Максим Максимыч рассказывает ему о Беле, о Печорине. Дальше говорится о получении повествователем журнала Печорина. Содержание журнала нашло отражение последующих частей. Таман, Княжна Мэри, Фаталист. О смерти Печорина мы узнаем из предисловия к журналу. Нарушение хронологического порядка в романе Лермонтова «Герой нашего времени». Лермонтов нарочно нарушил хронологический порядок сюжета. С хронологической точки зрения ход событий будет таков. По пути на Кавказ Печорин приезжает в Таман. То, что происходит в Тамане, рассказывается в этой части. После этого рассказывается о приезде Печорина в Пятигорск, где состоится дуэль между Печориным и Грушницким. Умирает Грушницкий, об этом говорится в части «Княжна Мэри». За дуэль, как наказание, Печорин был выслан в одну крепость, где начальником был Максим Максимыч. То, что происходит с ним во время пребывания в крепости, говорится в части «Бела». Предисловие к журналу Печорина. После этого Печорин приезжает в одно большое селение, где он встречается с Уличем. В части «Фаталист» рассказывается, что там произошло. После этого прошло 5 лет. По пути в Персию Печорин встречается с Максимом Максимычем. Об этой встрече говорится в части Максим Максимыч. Из Персии, когда Печорин возвращается, по пути он умирает. О смерти Печорина мы узнаем из предисловия к журналу Печорина. Хронология расположения частей. Значит, с точки зрения хронологии, расположение частей должно иметь такой порядок. Таман, Княжна Мэри, Бела, Фаталист и в конце Максим Максимыч. Причина нарушения хронологического порядка. Лермонтов нарушил хронологический порядок, так как хотел ввести читателя во внутренний мир героя постепенно, чтобы он до конца смог понять
разнообразие и сложность души Печорина. Печорин глазами Максима Максимича. В романе Лермонтова герой нашего времени первой части, то есть Бела, Печорин показан глазами Максима Максимича, то есть Максим Максимич является повествователем в этой части. Однако Максим Максимич слишком простой человек, чтобы понять противоречивую душу Печорина. Значит, нужен другой повествователь. Вот почему во второй части романа Максим Максимич появляется новый повествователь. Печорин теперь показан глазами вымышленного автора. Сам Печорин является повествователем. Однако наблюдения нового повествователя, его суждения оказались очень короткими. На основе таких лаконичных наблюдений трудно понять все тонкости души Печорина. В романе «Герой нашего времени» остальные части Таман, Кришнамери и Фаталист относятся к журналу Печорина, где повествователем является сам Печорин. Печорин раскрывает историю души своей. Лермонтов хотел, чтобы Печорин сам рассказал о себе, потому что историю души своей, свою грусть и печаль, свое разочарование в жизни и в действительности, свое одиночество и горе, свою любовь и сострадание лучше всех Печорин сам может раскрыть. Автор уверен в том, что его рассказ будет объективным и правдоподобным, потому что Печорин очень критически относится к самому себе и отлично знает свои слабости и недостатки. Изображение портрета современного человека. В романе «Герой нашего времени» Лермонтов ставил перед собой задачу изображать портрет современного ему человека во всех его противоречиях. В начале XIX века с наступлением реализма в европейских литературах часто изображался герой времени, герой эпохи, герой, который выражает дух современной автору жизни. Евгений Онегин Пушкина – это герой 20-х годов XIX века. До Лермонтова в русской литературе герой времени нашел отражение в творчестве Пушкина. В его романе «В стихах» Евгений Онегин в образе героя. Онегин тоже является героем времени, но Онегин – это герой 20-х годов XIX века, а Печорин Лермонтова является героем 30-х годов того же века. Между Онегиным и Печориным много общего. Их общность выражается в их взглядах на жизнь,
в их восприятии жизни и окружающего мира. Острые чувства одиночества сближают этих двух героев. Глубокое разочарование в жизни и в действительности, острое чувство одиночества сближают этих двух героев. Литературные критики сразу заметили об этом сходстве и писали об этом. Критик Белинский назвал Печорина младшим братом Онегина. Перед Лермонтовым Онегин служил примером героя своей эпохи. Предисловие к роману «Герой нашего времени». Предисловие к роману «Герой нашего времени» Лермонтов пишет: «Герой нашего времени, милостивые государи мои, точно портрет, но ни одного человека. Это портрет, составленный из пророков всего нашего поколения, в полном их развитии». Сходство между Лермонтовым и Печориным. Между Лермонтовым и Печориным много общего. Так же, как Печорин, Лермонтов очень критически относился к русской действительности 30-х годов XIX века. Лермонтов также был глубоко разочарован в жизни и действительности и переживал страшное одиночество. Критики, в том числе и Белинский, заметили об этом. В этом отношении роман Лермонтова «Герой нашего времени» в какой-то степени носит автобиографический характер, хотя сам Лермонтов не согласился с этим мнением, назвал такое сравнение старой жалкой шуткой. Печорин – герой 30-х годов, герой времени безверия, герой времени равнодушия. Герой романа Лермонтова «Герой нашего времени» Печорин страдает за свой эгоизм. По словам Печорина, героя романа, мы ко всему довольно равнодушным, кроме самих себя. Печорин – продукт времени. Все противоречия времени, все сложности русского общества, этого тяжелого периода русской истории нашли отражение в его характере. Печорин – глубоко несчастный человек, и если он эгоист, он страдающий эгоист. Печорин страдает за свой эгоизм. Страдает, потому что приносит несчастье другим людям, особенно женщинам. Ни Бела, ни Вера, ни Мэри, ни одна женщина не была с ним счастливой. За это Печорин сам осуждает себя, чувствует себя виноватым. Печорин хорошо знаком со своими недостатками своего
charaktera. Ja svoju холодность и равнодушие ко всему и ко всем он критикует себя. Он недоволен собою. Суровая самокритика является характерной чертой героя романа Лермонтова «Герой нашего времени». В русской литературе редко найдется такой герой, который так беспощадно критикует себя. Печорин – это странствующий герой, который не знает, для чего он живет. Присутствие разных повествователей в романе Лермонтова «Герой нашего времени». Характер Печорина, героя романа, это такой бездонный, сложный и противоречивый характер, что надо было показать этого человека с разных точек зрения, с глазами разных людей, разных повествователей. Особая композиция романа как раз служит этой цели. Два типа повествования в романе Лермонтова «Герой нашего времени». В романе Лермонтова «Герой нашего времени» мы наблюдаем присутствие двух типов повествования. В романе «Герой нашего времени» образ Печорина показывается глазами других людей, как они на него смотрят извне, как другие повествователи рассказывают о нем. Повествование в этом случае носит объективный характер. В романе Лермонтова «Герой нашего времени» также изображается, как Печорин сам смотрит на себя, когда сам он рассказывает о себе, в результате которого возникает субъективное повествование. В романе Лермонтова «Герой нашего времени» нет решения проблемы. Герой произведения Лермонтова Печорин в конце романа умирает, и вопросы, которые волновали его, остались неразрешенными. В предисловии к своему роману Лермонтов пишет: «Вы скажите, что нравственность от этого не выигрывает. Извините, довольно людей кормили сластями. У них от этого испортился желудок. Нужны горькие лекарства, едкие истины. Будет и того, что болезнь указана, а как ее излечить, это уж Бог знает». Значение предисловия к роману Лермонтова «Герой нашего времени». В первом издании романа не было предисловия. Лермонтов включил свое предисловие ко второму изданию романа. Через предисловие Лермонтов хотел объяснить свою позицию, хотел защитить себя и своего героя Печорина от критиков. Когда
bila napichatana pierva izdanie Ramana, gazieta ki jurnala появились резко критические статьи по поводу этого романа. Критики осуждали автора за изображение такого безнравственного героя, которому автор явно сочувственно относится. Суровая критика русской жизни того времени. В романе Лермонтова «Герой нашего времени» звучит суровая критика русской действительности 30-х годов XIX века. В образе Печорина мы наблюдаем присутствие разных героических качеств, огромная сила воли, аналитический ум, мужество и смелость. Однако, как бесполезно он тратит свою силу. Читая роман Лермонтова «Герой нашего времени», мы, читатели, чувствуем, было бы другое время, другая действительность, Печорин стал бы настоящим героем. Если название романа «Герой нашего времени» звучит иронически, тогда ирония не так относится к герою, как это относится к времени. Образ личного человека в русской литературе. В русской литературе XIX века, если пушкинский Евгений Онегин был первым личным человеком, тогда эта тема и этот человек нашли более развернутый характер в романе Лермонтова «Герой нашего времени». Глубокий анализ психологии героя отличает роман Лермонтова от романа Пушкина. Этого личного человека потом мы увидим в творчестве Тургенева в его романе «Рудин», в романе Гончарова, в его романе «Обломов». Авторский замысел изобразить внутренний мир современного ему человека. Таким образом, в романе Лермонтова «Герой нашего времени» особая композиция произведения служит основным средством осуществления авторского замысла изобразить внутренний мир современного ему человека 30-х годов XIX века. Итак, в романе Лермонтова «Герой нашего времени» мы наблюдаем нарушение хронологического порядка частей. Особая композиция романа служит средством раскрытия сложного и противоречивого внутреннего мира Печорина, героя 30-х годов XIX века. В романе Лермонтова мы наблюдаем присутствие ряда повествователей. В начале романа Печорин показан глазами простого, добродушного человека Максима Максимыча. Но Максим Максимыч оказался слишком простым для того,
to wypaniat, słuszność charaktera Pichorina. Надо было другой повествователь. Теперь Печорин показан глазами вымышленного автора. Однако его суждения, его наблюдения оказались слишком короткими, слишком лаконичными, чтобы понять противоречивость характера Печорина. И Лермонтов хотел, чтобы Печорин сам рассказал о себе, сам раскрыл историю своей души. И так как Печорин очень критически относится к себе, автор уверен, что его история будет правдивой.